Вітаємо! Сьогодні у програмі Вперед на Олімп найсильніший чоловік світу, а на підтвердження тому золота олімпійська медаль. Знайомтесь Олексій Торохтій, той, кому сама доля натякнула зайнятися важкою атлетикою. саме цей вид спорту мене Він відкрив мене і, видимо, значить, так повинно було бути. Це питання, на который ответ получить. судьба наверное. Олексій Торохтій народився у невеликому містечку Загрес, що на Донеччині. Особливого розмаїття зайнятися там бракувало. Тож 14-річний юнак вирішує із другом записатися до секції важкої атлетики. Прийшов в принципі в зал, як просто зайнятися фізичною підготовкою, тобто навіть не діти наклон, -то уклон тобто на тяжелу атлетику. Просто займався, качався. груша висела там, с грушей работали. Потом моему другу Роману предложили тренироваться, именно классические по тяжелоатлету. Он согласился, предложили мне, я отказался. Вот, я начал смотреть, что у него все получается, что вроде бы интересно, и говорю, давайте я, наверное, тоже. Вот, ну, спустя три года я так и остался тренироваться в тяжелой, как говорится, так и остался в тяжелой атлетике, а А Роман на тот на то время уже завязал и не тренировался. То есть получается, что он пришёл позже него, а остался до сих пор. В свои первые змагання спортсмен згадує, як не найвдаліші. Однак ще тоді Олексій зрозумів, що одна невдача це не завершення, а лише початок блискучої кар'єри. Вони були не вдачні. Вони були не вдачні. Не сказати, що було дуже багато сліз, но було таке розстройство, було, то есть, опять же, вопроси, почему именно так, почему вот вроде бы Ну, то есть это вселило на ну, первых этапах какое-то, на меня даже, может, недоверие, недопонимание, там, недоуверенность какая-то, наверное, именно как в спортсмена. Ну, потом, видимо, наверное, этот, наверное, это падение должно было быть для того, чтобы в дальнейшем все-таки остаться и показать характер. Какой -то. Когда неудача происходит, конечно же, она пугает. Но если смотреть уже через призму времени, через какой-то определенный период, то на самом деле пол получается, что неудача – это очередной скачок перед каким-то более большим достижением. И действительно, далее Алексей выступал уже впевненіше На чемпионате Украины среди кадетов важкоатлет став третьим, попри те, что был на два роки молодшим за своих суперников. И после этого именно на этих соревнованиях мне предложили предложил тренер из Харькова Валерий Николин именно поступить в Харьков и продолжить уже на учебу и тренировки именно в Харькове уже на базе. Дальше поступил в Харьков, приехал. Родители, конечно же, сначала приехал домой, э, рассказал всю ситуацию, все предложения родителям. Конечно же, они были в недоумении, то есть непонимание ситуации. То есть, ну, 14, 14, лет, куда тебя отправить в Харьков? Э, сами никогда там не были. Вот, и отправить непонятно куда, непонятно кому. То есть, конечно же, как бы они немного сомневались. Но поняв то, что как бы, я загорелся этим видом спорта был результат какой-то они конечно поверили в это и сказали ну если хочешь мы тебя мы тебе как бы перечить не будем и мы с тобой вместе поэтому отец и э, отец вместе с мамой отвезли меня и с сыном э, тренера который был руденко владимир алексеевич э, который был в зугрессе мы вместе как бы вместе одного года поступили в харьков и уже в харькове Вчив, поступив на 10-й, 10-й клас, 10-й, 11-й, поступив в інститут. А з 2004 року почав виступати за збірну команду України. Перші міжнародні змагання відбулись у Франкфурті, де Олексій посів не дуже приємну четверту сходинку. Однак вже за два роки по тому стає срібним призером на першості Європи серед юнаків. А ще за два роки з великою надією на успіх вирушає на свої перші олімпійські ігри у Пекін. Пекін – це этот отпечаток, наверное, такой, как самое первое, что-то самое светлое, э, непонимание. То есть такое ощущение, как будто есть, э, пульс не падал меньше ста постоянно, то есть, даже во время сна. Постоянное волнение, ну, если даже проассоциировать, это большой город, э, там, на 15-20 тысяч э, человек, то есть где и спортсмены, и тренера живут, то есть и организационные э, все части. И они все живут в одном ритме. Они живут, это собраны как бы, можно сказать, лучшие из лучших спортсменов с каждой страны, и вот приехали в одну точку, в одно время для того, чтобы показать там, лучший результат. Это колоссальные, конечно, эмоции. Это ну, что-то новое, что-то новое, что, допустим, до этого я никогда не встречал и сравнить его с чем-то, то есть это невозможно. Втим, медалей Олексей из игр так и не привез, через что неабияк переймався и навіть вырешил покинуть штангу. После Олимпийских игр, когда я приехал, я решил завязать, то есть как бы уже такой, ну, искал работу, уже даже работал, можно так сказать, начинал уже отдельную жизнь от спорта. И уже когда появились люди, которые все-таки доказали, сказали, ну, у тебя в принципе неплохо получалось, может все-таки продолжишь, как-то поддержали. Это... Александр Владимирович и Галина Федоровна, Герега, то есть как-то внушили финансовую поддержку, внушили поддержку со стороны людей, которым спорт не, без, не, не безразличен. И с вот 2008 года, как бы с каждым годом, были, конечно, опять же, и были поражения, но тогда уже обороты совсем по-другому пошли. Та пішли ще й як. Наступного ж року Олексій їде на чемпіонат Європи до Бухареста, де підіймається на другу сходинку п'єдесталу. У сумі спортсмен підкорив 405 кілограмів. А 2011 року Олексій забирає бронзу першості світу у Парижі. Тож на Лондонську олімпіаду Олексій їде вже з великим досвідом та новими силами. Шалена хвиля тріумфу наздогнала спортсмена. Він і сам не очікував такого від себе. Атлет підняв свої омрії. золотые 410 килограммов. Все мысли, которые, такое ощущение, когда ты на соревнованиях, и когда перед тобой ты понимаешь, что каждое твое движение, оно может повлиять на какой-то итог. А, в голове такое ощущение, как будто была библиотека, потом прошло землетрясение, и вот все книги, они свалились в одну кучу, и вот это вот все происходит в твоей голове. То есть ты не понимаешь, о чем ты думаешь, почему тебе это в голову встряло почему именно сейчас, но вот именно такой каламбур, ты можешь даже подумать о том, кто там на тебя смотрит, кто там сидит в зале, почему прожектор именно так светит, почему вот именно воздух отсюда подул. Как бы настолько чувства все обострены, то есть как бы вот такое вот обострение происходит, что, не знаю, может это как-то сравнимо когда вот слышишь, что беременные вроде бы все чувствуют, ну, наверное, что-то с таким, с таким ощущением. Я, конечно, не знаю, не, не был в таком состоянии, но вот можно как бы только представить себе. Все обостренено, и все воспринимается как-то вот очень близко. Ну, и, конечно же, было понимание того, что э, если ты шел к этому на протяжении 12 лет, и вот сейчас нужно все-таки сделать так, чтобы не жалеть потом, даже если у тебя не получится, но сделать именно, чтобы ты был честен перед собой, что ты сделал для этого все. То есть э, до последнего. Не то, что ты там опустил руки. Если была возможность, то ей надо было воспользоваться. Если не получилось, значит, ну, ты, по крайней мере, сделал. И даже после нагороджения Олексей все еще не мог оттянуться. Вообще, непонимание того, что происходит, потому что последняя финальная попытка, она была у меня успешной. И она меня перекинула где-то с седьмого места на второе. То есть, и оставался подход иранца, который решал, в принципе, либо я становлюсь вторым, либо я становлюсь первым. Вот, то есть, вот это вот, как бы... Уже понимание того, что ты уже сто процентов второй и что все-таки перед этим попытка была неудачная и потом был поднят вес и все-таки эта попытка была сделана удачной. То есть, э, как бы в ступор, реально в ступор, как бы тренера поздравляют, все, они понимают, что у нас уже медали есть, как бы медаль уже, как бы, в принципе, хорошая, вот. И э, ты смотришь на Иранца, и он выходит, и вот то, что я говорю, что э, вроде бы легко но он никак вот такое ощущение, как будто голова ему не дала. То есть вот, он начал тянуть и все, вот, он меня просто бросил и такое ощущение, как будто, знаете, вот делал, делал и не доделал. То, что я говорю, что нужно как бы всегда до последнего тянуть. И он, получается, не справляется с весом, и автоматически я как бы выхожу на первое место. Ну, а там уже, там уже все, сопли, слюни, <laughs> тренера, все, все на куче, уже все подряд, поздравления. Ну, там но опять же, транс, он так, так, же и остался. Ты как бы смотришь вокруг тебя, все мятешутся, все радуются, а ты такой еще ходишь и не понимаешь, неужели это закончилось. Одразу появилось визнання та слава. Згадує хлопец один цікавий випадок на концерте группы «Океан Эльза в Лондоне. Концерт шел где-то около двух-двух с половиной часов. Часа полтора, наверное, я раздавал автографы. То есть до того момента, когда вышел Вакарчук, то есть все стояли вокруг меня, все фотографировались, все просили автографы. И потом уже, когда впоследствии, когда начал уже петь, и когда начал приветствовать публику, там, сначала он на английском поздоровался, как бы, ну, процентов может быть 10%, потом познакомился поздоровался на русском, там, может быть процентов 20. И потом он сказал, добрый вечер. И все тут именно, именно загорелись. Ну, видно было, что большинство все-таки было украинцев. И то есть, они очень были горды, что они были там в то время. Как бы такой дух, дух нации был. Далеко вроде бы за пару тысяч километров, но все равно там присутствовал. А під час закрытия Олимпийских игр Олексею доручили найвідповідальнішу миссию. Нести державный прапор колом пошаны. Одно дело сидеть, допустим, на стадионе и смотреть мероприятие какое-либо там, то ли футбол, то ли там открытие, то ли какое -то шествие, как говорится там, а, то ли участвовать в этом, особенно если нести флаг, как представитель от страны, но мурашки, наверное, даже через футболки, наверное, были видны. То есть настолько вот оно пронизывает, настолько оно пропитывает гордостью, все-таки пониманием то что все, наверное, все-таки Все, що до цього було, ти делал все-таки правильно, що воно привело к тебе. Що це була победа, що це було довірство в отношении флага, то честі. Коли повернувся додому, Олексій відпочивав і насолоджувався життям. А про свою перемогу зараз згадує рідко, навіть не пам'ятає, куди поклав свою медаль. Я помітив, що медаль у мене пролежала року чи півтора просто в сумці. потому что я переезжал и я ее не доставал, то есть когда друзья приехали ко мне говорят тебе медаль здесь, ты и, говорят никуда там и в Сиев там или еще куда-нибудь, я говорю да дома, говорю начал доставать, начал искать, я говорю не могу вспомнить где она, оказалось что она там в сумке, в коробке, короче там где-то там за это, поэтому ну, видимо, она, наверное, отпустил от себя легко это отпустил. Ну, мне так кажется, что я легко это отпустил, то, что было, как бы и стараюсь жить немножко тем, что будет. После Олимпиады Олексей начал больше заниматься организаторской работой, працюю над созданием соответственных условий для других спортсменов через Министерство, Комитеты и Комиссии. Меня выбрали сначала в, в члены исполкома Национального Комитета, ну и в дальнейшем выбрали заместителем Головы отлетив ног это вот было буквально там месяц- полтора назад. То есть видимо за то что я, за то, что я делал или буду делать или как бы надежды возлагает. как я говорил, что независимости зависимости от того, какой есть статус или какой дали статус мне, то есть я всегда с удовольствием делаю то, что я делаю и буду надеюсь, что продолжать это делать, потому что мне это интересно. Мне, я думаю, что мне есть что рассказать интересно и может быть этим немножко вдохновить тех, кто сомневается. Когда-то кого-то услышал и услуга і знайшов якісь своїх питаннях. вопросах. Щороку Олексій активно бере участь у масово спортивних заходах і отримує від цього абсолютне задоволення. Була зарядку до з Coca-Cola неоднократно виїжджали на всі презентації на в місяць зарядку. також, також. постійно до дітям їздили і в школи з НОКом. То есть, ну, в олимпийские уроки практически все, что, ну, от ног они оторваться на самом деле. То есть, они, вот, вот они молодцы, они делают современные проекты, которые э, можно внедрять. И они работают. То есть это тоже благодаря тоже тому, что есть, допустим, была комиссия когда-то атлетов ног, они вносили эти предложения, и сейчас эти предложения, допустим, обработали, они в... как внедрили в жизнь. А теперь Торохтий – заступник головы цієї комиссии атлетов. Тож, как он видит ее работу в майбутньому? Именно та, с которой команда сейчас собралась, та, которая была, та, которая будет после нас, это те люди, которые возьмут на себя какой-то определенный участок времени, в спортивной жизни и будут этим заниматься. То есть, будущее как бы накладывается на тех людей, которые ну, тянут это все. Поэтому я думаю, что спортивная комиссия атлетов НОД — это новые мысли, это новые идеи, это те люди, которые непосредственно занимаются спортом, которые знают э, запах этого всего, и все остальные подноводные и только они могут, может быть, догадываться, либо вносить что-то новое. Потому что они отдают себе отчет, что это такое, можно это либо нельзя это. То есть это тот уровень, который должен быть в министерстве, в федерациях. Э в Национальном Олимпийском комитете, который, для которых в, основном все это делается. То есть и они должны давать оценку того, должно это быть, может это быть в жизни спорта, либо не должно это быть. Также нещодавно в Алексея появилась еще одна посада. Он теперь вице-президент Федерации важкої атлетики. Та и тут спортсмен себе почуває, как рыба в воде. На меня уже возложили как бы, большую часть обязанностей, каких-то требований. А, поэтому я уже не только как спортсмен тяжелой атлетики, но уже, наверное, и представитель федерации, представитель вида спорта, как и в НОКе, так и на международном уровне. Поэтому время еще до Олимпийских игр есть для того, чтобы определиться. Есть еще, можно сказать, два года неполных, но за эти два года я уже думаю, точно уже буду понимать, либо я остаюсь в качестве представителя федерации, либо я уже буду, буду продолжать тренироваться и выступать. Планувати своє майбутнє, то Рухті не любить, говорить все мое, відбуватися своим чином. Тем, чем я сейчас занимаюсь, мне это нравится. То, при этом же я хожу в зал, я тренируюсь и нахожусь в 70% зоне от о, доступности, допустим, там, от подготовки к 100%. То есть я как бы есть на каком то я нахожусь на каком то уровне тренированности. Поэтому сказать точно, что я прекращаю спортивную карьеру. То есть, ну, могу сказать, но если завтра вы меня увидите на помосте, скажете, почему вы обманывали. То есть, если можно, я возьму тайм-аут какой-то, для того, чтобы, может быть, понять для себя, хочу ли я продолжать, либо я все-таки я все-таки проникся тем, чем я сейчас занимаюсь, и мне это ближе. Ну, то есть это я вижу в этом дальнейшую перспективу свою. И дам себе конкретно уже и себе, и всем остальным конкретный ответ. А чтобы поеднать спортивное и особистое життя, Олексей дослухается до дуже разумной порады. Директор Коколы сказал, что наша жизнь – это жонглирование пятью шарами, в каждый из которых ассоциируется, допустим, там семья, работа, родители, по-моему, здоровье и духовная часть. И вот что нужно так жонглировать этими шарами, чтобы ни один из шаров не упал. Ну, семью стараюсь параллельно развивать, как и все остальное. То есть, чтобы не откладывать это в дальний ящик. То есть работа идет колоссальная, работаю, тружусь. Вот, я думаю, что совсем скоро уже что-то получится. Проте наш серьезный, упевненный, цілеспрямований герой так уж мает час на розваги. Головное из них выделяет подорожі. Из увлечений это картинг, это бильярд. Это если есть возможность, конечно же, путешествия. А, вообще круто концерты, то есть какие-то мероприятия такие организационные, которые после которых выходишь и понимаешь, что как будто ты очистился. То есть в тебя столько вот вливается позитива, такого всего вот настроения, что хочется идти и вершить, ломать, крушить горы европу достаточно так неплохо объездили азию в принципе были даже очень очень далеко с тренером а, за австралией еще пять часов это новая зеландия там 5 часов лета то есть добирались до двое суток это был кубок мира в 2011 году а, каждая страна каждое путешествие оно в принципе оставляет а, приятные эмоции как насколько бы ни, тяжелый бы ни было перелет или поездка или вообще мероприятие но вспоминаешь потом это как приятную часть своей там жизни. А зараз для тех, кто прагнет досягти своей ты кілька слушных порад от олимпийского чемпиона Алексея Торохтия. Мы становимся тем, о чем думаем. Все-таки, я то, что сказал, что если ставить перед собой задачу, то нужно ставить все-таки ту задачу, чтобы она была максимальной, либо приближенная к максимальной. Потому что не доработать ты всегда сможешь. Вот. Но лучше иметь перед собой все-таки вершину и к ней идти потому что легче, намного легче ставить перед собой высокую цель и идти к ней, чем давать себе неопределенный какой-то ответ на то, что ты хочешь, и идти к тому, к чему то непонятно, что хочешь. Мечтайте, мечтайте, фантазируйте, записывайте. И через 5-10 лет поднимайте эти записи и смотрите, о чем вы мечтали. И все-таки это как доска желаний. Ви поймете, що все таки ви в правильному напрямку, либо не в правильному. направленні. Значить, плохо плохо мечтали, плохо писали, плохо думали. Отже, думайте лише позитивно. Така історія життя нашого амбітного та вольового важкоатлета Олексія Торохтія. Він і є яскравим прикладом того, як із хлопчика виростає справжній чоловік. А на цьому наша програма закінчується. Будьте з нами знову рівно за тиждень. Побачимось.